День добрый, меня зовут Виталий Болгары, Луганск. Нахожусь, собственно, в районе здания Луганской областной администрации. Здесь, как вы видите, происходит, в общем-то, митинг сторонников партии, регионов, как я понимаю. Вот, собралась, в общем-то, многочисленная, как сказать, в общем-то, собрались люди. Не знаю, насколько они добровольно здесь собрались. Но судя по тому, что я слышал сегодня в маршрутке, когда ездил, ехал на работу, в одна женщина говорила, что их, в общем-то, принудительно в общем -то, сюда пригласили. В общем -то. То есть перед зданием занята вся площадь, небольшая. Также здесь в парке, в общем-то, стоят люди. Пока, собственно, не звучат никаких лозунгов, ничего такого подобного. Вот, я вижу флаги Маршал. Есть у нас такая луганская фирма. Ее, в общем-то, депутат народный Горохов есть такой. Эту фирму как бы держит. Его флаги. Флаги партии регионов. Ага, насколько я понимаю, показывает ролик в общем-то того, что происходит на Грушевском. Подойти ближе, я не знаю, получится или нет. i Круто как из этих роликов, как жгут милиционеров, в общем-то, звучит такая жесткая музыка, в общем-то, понятно, что накачивает народ негативную информацию. Дорогие друзья, нас становится все больше и больше. Сегодня каждый город в нашей области, сегодня восток Украины на улицах. Сегодня мы вышли в поддержку мира в нашей стране. Сегодня мы вышли для того, чтобы восток Украины услышали, чтобы наше мнение было услышано. Потому что мы за Лениковича, мы за партию регионов, мы против преуправления. Восток Украины, Луганщина, вы с нами! мы с нами мы против кровопролитие за нуковище за нуковище Я нуковище за нуковище спасибо друзья за поддержку оставайтесь с нами за мир в Украине уважаемые луганчане то о чем вы вчера помыслить не могли. Сегодня стало реальностью. В нашем государстве, в столице страны, в Киеве и многих других городах политический экстрим выплеснулся на улице. Уже есть раненые и убитые. Уже появились люди, исконечены противостояния. Черный дым завис над крышами домов. Горят автобусы и машины. На площадях и улицах возводятся баррикады. Идет захват административных зданий. Над Украиной нависли тучи гражданской войны. Кое-кто всерьез обсуждает перспективы раскола страны. Радикальные политики в Киеве не перестают говорить от имени всего народа Украины. Наш голос, голос трудовой луганщины, на Печерских холмах пока не слышат. Нам давно пора четко и ясно и громко заявить нашу позицию. Сегодня мы собрались по инициативе промышленников и предпринимателей города Луганска при поддержке луганского городского головы Сергея Кравченко, чтобы поддержать президента Украины Виктора Федоровича Януковича и обратиться ко всем органам государственной власти немедленно навести порядок в стране. Наши требования к киевским политикам простые и ясны. Нам не нужна единая, нам нужна единая неделимая Украина. От Чернигова на севере и до Крыма на юге. От Львова на западе до Луганска на востоке. Мы никому не дадим разодрать на части нашу страну. Нам нужна мирная и стабильная жизнь. Поэтому все силовые противостояния должны быть немедленно прекращены. Нам нужна держава, в которой властвует народ, в которой царит законность и порядок. И сегодня вся Украина должна услышать наши голоса. оставляется Луганскому городскому голове Сергею Гравченко. Здравия! Дорогие земляки, дорогие луганчане, ежедневно в Луганске оппозиция делает вид, что собирает Евромайдан. Эти лидеры думают, что они могут показать протесты Луганск. Но на самом деле и двух десятков людей они не могут собрать. Мы долго терпели их мышление возню. Мы рабочие, мы работали, обеспечивая жизнедеятельность нашего города. На любому терпению приходит конец. Сегодня другая ситуация. Я обращаюсь ко всем телеканалам. Наберите смелости, покажите настоящий сегодняшний Луганск. Покажите людей, которые, смотря на мороз пришли сюда сказать свое мнение. Происходящее в стране события уже давно согнули за рамки мирных акций. Потерявшие страх и совесть граждане узнали, что они могут свергнуть законно избранную власть. Сборище тольятся, которые отказываются соблюдать законы, уверены, что они могут заставить бросать под свою дудку целую страну, в том числе и нас с вами. Жажда власти это все ради чего эта галтевая кампания сталкивает в наш народ. Мы долго ждали, мы верили, что светится но договориться можно с нормальными людьми, но не с этими. То, что происходит сегодня в нашей стране, это уже не мирное противостояние и даже не политический конфликт. Еще раз, шаг мы придем к точке невозврата. Еще день промедления, и эти лжепатриоты патриоты толкнут нашу страну в пропасть гражданской войны. А нет ничего страшнее войны. И первая кровь, и первые человеческие жертвы целиком и полностью на их совести. Считаю, что последние события в нашей стране несут прямую угрозу. Безопасности Украины и ценности нашего государства. Уважаемый Виктор Федорович, мы, луганчане, требуем навести порядок в нашей стране. Даже если для На этого придется пройти самые жесткие меры, хватит терпеть произвол и беспокойство. Мы не собрались именно здесь, в форме здания Луганского областного совета. Вся Луганская область сегодня с нами. От имени Луганского областного совета выступает председатель Луганского областного совета Валерий Галенко. Дорогие земляки, дорогие угощания, все мы в эти дни с тревогой наблюдаем за теми процессами, за теми тревожными, опасными событиями, которые происходят в столице нашей страны, в городе Киеве. То, что сегодня там происходит, это уже не протест. Это не демонстрация. Так или нет? Это попытка государственного переворота. Это погромы это поджоги, это насилие, это молочики с цепями, с коктейлем Молотова, нападают на правоохранительные органы, захватывают административное здание. Это в чистом виде экстремизм, бандитизм, это преступление, и за это они понесут ответственность. Да или нет? Да! Депутаты Луганского областного совета. Не раз высказывались и на форуме депутатов всех уровней Луганщины, и на сессиях своих о том, что необходимо приняли, применить, я. все законные меры для предотвращения сползания страны в гражданской войне. Необходимо принять все меры, чтобы восстановить силовое противостояние и вернуться к миру. На лишний порядок в стране, восстановить законность в нашей стране. Мы этого требуем в Так или нет? Так. Да. Они создали и пытаются создать свои вертикаль незаконных органов власти. Создали некую опереточную народную раду и пытаются подчинить ей местные советы. Так я скажу от имени депутатов Луганского областного совета. Мы никогда не признаем эту самозванную народную раду, тем более ей не подчинимся. Мы против насилия. Мы все вместе скажем нет насилию, нет в гражданской войне. Мы не допустим эскалации насилия, не допустим гражданской войны в Украине. Спасибо! Сегодня здесь собрались представители трудового Луганска. Те, кто все это время не прекращал работать. На предприятиях и учреждениях областного центра каждый день реальным трудом доказывает свой патриотизм. Я предоставляю слово генеральному директору научно-производственного центра Трансмаш Сергею Макроусову. Уважаемые коллеги, луганчане! Сегодня мы собрались на этот митинг по инициативе коллективов заводов, входящих в альянс промышленных предприятий МОЗ. Что для нас наиболее важно? Для каждого трудового коллектива, для каждого труженика. Это работа, это заработок, это возможность содержать наши семьи и воспитывать детей. Поэтому мы против тех, Бузатеров, которые зарабатывают деньги, находясь на Майдане, а не в производственных цехах. Мы против той оппозиции, которая призвала под свои знамена радикально настроенных националистических и неофашистских элементов, что привыкло к кровопролитиям и жертвам. Мы призываем президента и власть найти пути решения и урегулирования гражданского противостояния и политического кризиса, несмотря на тот все разгорающийся в западных регионах, антиконституционный шабаш, несмотря на провокации оппозиции и фашистующих молодчиков. Безусловно, сделать это будет непросто. Необходима мудрость, взвешенность, компромисс и в то же время решительность с тем, чтобы восстановить конституционный строй в стране. С тем, чтобы мы продолжили свой путь по пути преобразования и реформ. Это прежде всего реформа судебной власти, борьба с коррупцией, взяточничеством. Сегодня Украина находится в тяжелой экономической ситуации. И для того, чтобы ее преодолеть, нам необходимо трудиться и еще раз трудиться. А для этого нам нужен мир и порядок, а не баррикады и беспредел. Хотелось бы, чтобы все мы сегодня коллективно вас желали и власть услышала наше желание, как луганский наказ восстановить конституционный строй в стране и обеспечить нормальные условия для жизни и труда. <связать> Слово предоставляет <связать> председателю наблюдательного совета завода «Автозапчасть» председателю общественной организации «Альянс производственных предприятий МОЗ» Андрею Недовесову. А вы, а вы, я понимаю, подойдите к людям, вы к людям, мы вам скажем то же самое. Он Дорогие друзья, коллеги, пригласили. Да, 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 я не ошибся, и потому, именно коллеги. коллеги чтобы здесь были все потому все все большинство что большинство людей, власти, которые, власти, которые собрались сегодня здесь, это труженики десяти самых здании, крупных здания, предприятий нашего города. И здесь мы, власти, мы собрались и по одной причине. в городах. Руководители предприятий, которые входят в этот альянс мост, устали каждый день отвечать на один и тот же вопрос наших рабочих. Почему? Мы можем уйти, сколько уйти, будет длиться тот беспредел, сколько будет гореть центр это Киева, это сколько будут захватывать это, администрации это, половину мы третий, пока мы еще то, только делает, третий в областях, наших областей Украины? Не мы это не можем страшно, больше отвечать говоря, на этот вопрос, это поэтому мы это предоставили это вам, наши сотрудники, возможность лично спросить и потребовать у президента что-то что сделать, знаю, чтобы я остановить я это чудовищное движение в Киеве. От того, будут, своя работа, как странами, будут эти события развиваться, будет зависеть на будущее нашей Украины. Людей, я очень отдал. надеюсь, я ответил, как и все вы, вы, наверное, помните, что Украина останется да, целостным да, государством, а да, не да, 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 на десятки малых. От этого Но, зависит я, будущее наших детей, наших семей. Я, я всех призываю а то, что сегодня сейчас людей, немедленно обратиться не к нашему президенту, чтобы люди, он дал команду они, навести порядок. Делать это. А перед... журналистов ну, призываю то, к рост, честности. Тот, кто смеется написать, что здесь стоят люди за деньги... Или выгнавные силы руководством предприятия, спасибо. я приглашаю на наш завод автоклапанов в любое рабочее время. Пропуск гарантирую. И спасибо. И экскурсию по нашему предприятию в одиночку. Я не помешаю задать каждому рабочему нашего завода один и тот же вопрос, как он относится к тому, что происходит в Киеве. И но условие одно. Честно написать после этого, что они услышали. Спасибо вам. Не только депутатов волнует будущее страны. В каждой семье сегодня тревожные ожидания. Что же нас ждет дальше? Слово предоставляется председателю комитета самоорганизации населения Кварнова Шевченко Виктории Цибановой. Клинчаем, тот, который, вот Хочу выразить свое известный. глубокое возмущение По поводу событий Происходящих в Киеве Известно тем, что, он, собственно, То, что Происходит по поводу сегодня к, э, На улице Грушевского людей На, и на улице Грушевского, в законности И морали Посмотрите, что делается Сейчас в Украине Происходит захват административных И государственных учреждений Уже провелась Первая кровь наших граждан. Мы видим, как наши зрения бегают, летят бутылки с зажигательной смесью, летят камни, уничтожаются памятники, столица, центр Киева, объят пожарами. И при этом оппозиция говорит нам о том, что происходят мирные демонстрации, мирные протесты. Нас прислышим все чаще оппозиции о том, что они призывают нас в памятный на институционный строй. Они являются преступниками, э, которые стравливают э, наш народ. Кличко, ну, Я ценю. Тягни по. Они 63. сейчас что прячутся за спиной людей. Тех людей, которые выгнали на баррикады. Я так. сейчас... Я ну, сейчас... таким вот хочу сказать от имени всех присутствующих, что мы Луганчане поддерживаем нашего президента, законно избранного президента. Мы выражаем свое решительное нет экстремизму, и мы не позволим, чтобы нашу страну превратили в хаос и нашу